с нетерпением жду. Особенно он мне нравится и симпатизирует на канале 2 плюс 2. Александр, ты, Владимир, ты с таким оптимизмом. Сколько же ты головы ожидает в сегодняшнем матче? Да. Ну что, раз Виктор Леонько сейчас я немножко познакомлю. Нападающий, 17 номер, играл за геолог Хюмен, Динамо Москва. Потом был приглашен в Киев, 7 лет играл за Киевское Динамо, еще в ЦСКА Киев, за Ужгород. Виктор Леоненко, вот этот быстрый, стремительный 17 номер, четырехкратный чемпион Украины, двукратный владелец Кубка Украины. Трижды 17 номер признавался лучшим игроком чемпионата Украины. Было это, правда, давно, 92-й, 93-й, 94-й. Он был немножко по стране, но таким же быстрым, как и сейчас. Сборная сборной Украины провел 18 матчей, забил 6 мячей в Еврокубках 30. Символ Динамо в первой половине Готов Болельщики называли Сейчас называют его Леон Такая маленькая, ну, маленькая история Помните Киевская Динамо в Лиге Чемпионов Играла Спартаком Переполненный Олимпийский стадион Динамо проигрывает Но Леон забивает два мяча Динамо выигрывает Спонсоры этого матча подарили Тут же на поле Леоненко ключи От суперавтомобиля Но тогда не было таких Мерседесов, Лавриджинии это 1994 год, раздевалку заходит Леон, все... На него так с завистью, может, с завистью смотрят. Он бросает с размаха ключи на стол и говорит, это машина для всех нас. Это все мы вместе завоевали. Вот такой добрый парень. Но завтра... и Нет, ему меня не, не знали завтра, но часто вы его видите. Во, во всяком случае, в прошлый воскресенье я его видел. На канале 2 плюс 2, 2 он экспорт этого канала виктор леоненко номер 17 звезды динамо разных поколений Александр, вы не обратили внимания, в команде ветеранов нашего города и района произошла замена. Вместо Леонида Бондарчука, который играл под вторым номером, на поле вышел Фурманец Владимир. Ну что, Володя, ты мне обещал, что ты будешь следить за вами.